Посмотрите, насколько разница большая по вот этим жевательным мышцам. Человек скрипит зубами, стирая скапы и уничтожая их полностью. Давайте. Это детская проблема. Неврит лицевого нерва. С одной стороны и с другой стороны очень сильно отличаются мышцы. Из-за этих перекосов как раз зубы нормально не функционируют. Уже сделали зубки, а все равно их нужно беречь. Сомкните зубы. Слушайте, вот здесь с одной стороны мышца аж в 2 раза сильнее, представляете? И выровнять эти мышцы можно только лекарством. Ботулотоксин. Терпите. Умничка. После этого мышца расслабится и станет симметричной.